За окном зима седая, Раскомандовалась злая. В уютном зале детвора, И мой рассказ начать пора. Около некоторого царства, Возле русского государства, Недалеко, не близко, не высоко, ни низко, Ни узкий, ни широкий, Ни мелкий, ни глубокий, Волшебством лес, yes, зверушкам словно дом. Терем, терем, теремок. Дом в лесу стоит высок. Никто в доме не живет, к себе в гости не зовет. Но однажды к терему мышка прибежала, в двери постучала. ¡Gracias! сухари печет, Такая недвижимость на дороге не валяется. Надо брать. Мне-то в колодце жить ну совершенно невыгодно. Холодно да и у дороги. А тут такой роскошный дом. Это мне подарок на Новый год. От кого? От судьбы. Тук-тук-тук. Кто дерево-хозяин? Я мышка глюкоза, а ты кто? А я лягушка сердючка. Пусти меня на новогодний подарочный дом посмотри. А что ты умеешь по дому делать? Квакать, ква. Кваканье не хлеб, Сухарей не испечешь. Что ты по хозяйству дома умеешь делать? Ну, я могу снег чистить. Ребята, давайте вместе с вами почистим снег. Мне нужны две команды по 10 человек. Tchau, Твое кукареканье в суп не положишь, Да на сковороде не испечешь, Даже пол не подметешь. Что ты по, по дому делать умеешь? Я могу печь растопить. Да. А ну, ребята, помогите мне нарубить дров. тропинки к известному телу Сердечка. Я петушок, золотой гребешок, Билан. А ты кто? А я лиса, Юка. <laughs> а что ты умеешь по дому делать? Глазки строить умею. Проходи. Нет. Ой, простите, заслушался. Глазки строить, метлей лепить смысла нет. Что ты по хозяйству умеешь делать? Я наряжаться могу. А еще мы с ребятами могли бы в Селинке елку новогоднюю красавицу нарядить? Давайте, ребята, нарядим нашу елку. Мы ну встаем дружненько вокруг елки. Сейчас будет звучать веселая песня, а вы смотрите на наших зверюшек из Селинка и повторяйте за ними. <свес> Снежный двор ведет, дрова в печку петух кладет, лиса уборочку ведет. Скоро, скоро новый год. Скоро. веселая музыка, и тот, до кого я дотронусь, должен будет встать позади меня. Я лечу, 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 хочешь быть моим братом, да, конечно же, хочу. Не лекарь, не парень, да, я лечу, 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 хочешь быть

танцевать да подарки раздавать. Мы, конечно, можем раздать подарки, но будет нечестно, если это сделать не настоящий Дед Мороз и Снегурочка. Тем более, дети подготовили им стишки и надели новогодние костюмы. Давайте все вместе с ребятами споем для них веселую песню и станцуем. Дедушка Мороз и Снегурочка увидят, как у нас весело и хорошее настроение, и обязательно придут к нам на праздник. Ну как нашу песенку? Пасхе падают яйца. Здравствуйте, девчонки и мальчишки! Очень рад вас видеть, мои юные друзья! Славный праздник это вот! Самый яркий Новый год! На самом, на самом деле, мы с Дедушкой Морозом пришли на звуки современной, интересной музыки. Дед Мороз, здесь ребята так танцевали, так танцевали, что даже я в пляс пошла. Ну раз баба Яга развеселилась, значит здесь действительно очень весело. Знаешь что, баба Яга, я вот так подумал и решил, а давай-ка спляшем нашу лесную новогоднюю. Давай. не горят, но не беда. Это дело поправимое. Давайте все вместе повторяйте за мной вот эти слова: Огнями елочка зажгись, с нами вместе веселись. Огнями елочка зажгись, с нами вместе веселись. Не зажигается наша елочка. Давайте еще дружнее. елочка. Ну, значит, тому и быть празднику дальше. Мороз, я знаю, ребята для тебя стихи подготовили, старались. Ну, стихи, так стихи, давайте послушаем посмотрим. а мы еще наш новогодний хоровод-то не водили. Любимый... Ой, совсем запахнул. в лесу. молодец. Давайте поаплодируем. Как в природе и поля, и темный лес, не летает, сияние летает, не все долины и поля. Все в природе замирает природе поля и не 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 цветает, и, свекает, и Молодец. Ночи в 12, на дворе темно. Слышит кто-то тихо, кто в окно. Видно калитка, это новый год. Он с собой сказку за руку ведет. Новый год, новые гонки за год. И тебе сегодня сказку ведет. Молодец, молодец какой. Кто еще стишки знает? Ой, молодец. А Абонир, танцевки давай. Хожу-брожу по лесу, а в у меня. Три раза громко постучу, детей зайчишек превращу и раза громко постучу, детей зайчишек превращу. Изображаем зайчиков. Ходят. Расстаемся ненадолго, через год ведь снова елка, с Новым годом вас, друзья, но нам идти пора. по нраву. Прощайте и счастливы будьте. Послушны, здоровы, меня не забудьте. До свидания. До свидания.